Друзья, всем привет! Вы на канале Руки из плеч. Сегодня позанимаемся ступицей от автомобиля Lada Vesta Sport. Как я уже рассказывал, что на 15 тысячах километрах я заменил этот узел из-за того, что подшипник в этой ступице жутко гудел. Если посмотреть какие-то другие форумы, другие ролики, послушать других владельцев автомобиля Lada Vesta Sport, такая проблема присутствует у 50% владельцев. Я захотел разобраться, что же все-таки с этим узлом, в чем там проблема, возможно ли заменить подшипник без замены ступицы, что, конечно, гораздо дешевле, чем менять полную ступицу в сборе. Ну, а если расковырять подшипник не получится, то просто распилю ее и посмотрю, в чем там проблема, каково ее устройство, и сделаю определенные выводы. А для начала я ее очищу полностью для того, чтобы определить, кто же все-таки ее произвел, это чудо. Поехали. Ну что, вот я почистил болгаркой эту ступицу, и каких-то следов изготовителя я не нашел, к сожалению. Теперь что? Давайте попробуем ее вскрыть, если это у нас получится. Ну вот, допустим, вижу вот этот вот пыльничек, можно отстегнуть. Отстегнул пыльничек, и что мы видим под ним? А под ним какой-то сальник находится. Вот эта вот круглая штука, это сальник. Сейчас мы это тоже все почистим. И попытаемся этот сальник выковырять. Берем ножичек, поддеваем. А нет, это не сальник. Непонятно, он металлический. Хотя, может, похож на сальник. А вот теперь там точно находится сальник. Это был пыльник сальника. Вот сальник. Попытаемся его тоже сковырнуть. Здесь мы видим какой-то сальничек, да? Попытаемся его аккуратненько вытащить. Итак, видим здесь сальник. Металлический корпус сальника. И по внутреннему диаметру идет резиновое уплотнение. А что у нас внутри? А внутри мы уже добрались до колесиков, до шариков. И если честно, то смазка, которая там находится внутри, совершенно далека от идеала. Такое ощущение, что туда попадала грязь, непонятно что. Сейчас я это все дело промою, и можно будет посмотреть повнимательней. Ну что, друзья, немножко работы болгарином, и все нам становится ясно. Вот смотрите, как выглядит в разрезе вот это вот так называемая подшипник ступицы. Специально не стал, прихватил там вторую часть, когда отпиливал, распиливал, да. Ну и посмотрите, видим что? Видим явно, сейчас возьму отверточку, чтобы как учитель пальцем не показывать. Значит, что мы видим? Мы видим подшипник, да, внутренняя, скажем так, обойма представляет собой вот эту вот саму ступицу, да, корпус ступицы, и вот это вот наружная обойма. Подшипник двухрядный, вот это вот нижний ряд, да, это верхний ряд. Так вот, смотрите, верхний ряд, как он отличается, смазка. То есть однозначно туда попадала какая-то грязь, непонятно чего. И сейчас я покажу самое интересное. Значит, к чему это все дело привело, почему шумы возникают. Вот он, этот кусок. Я его вынес на свет Божий. Ну и давайте посмотрим, что он из себя представляет. Вот это вот обойма, та, которая была с
скажем так, с чистым смазочным материалом. И посмотрите, как выглядит внутренняя часть обоймы у сепаратора, где была грязь. Она просто испещрена, изъедена со страшной силой. Представляете, как шумит подшипник? Вот видите, вот эта вот часть. Вот эта вот часть, как она выглядит. Живого места нет. Нет живого места просто. Понятно, что подшипник будет шуметь. Из-за чего это происходит? Ну, наверное, из-за того все-таки, что какая-то проблема с сальником, попадает грязь в смазочный материал. Вот, и из-за этого вот эта грязь, вот это все дело разъедает. Из-за этого начинается все дело шуметь. Причем, посмотрите, оно не по всей как бы окружности этого всего дела. То есть тут-то нет ничего, а именно в какой-то вот в одном месте. Чем это вызвано, ну, понять пока я не могу. Вот, только в одном месте. Вот такая вот ситуация, дорогие друзья. На этом все. Надеюсь, ролик был полезен для понимания процессов, которые происходят в ступице автомобиля Lada Vesta Sport. Поэтому подписывайтесь на канал, если вам это интересно. Ставьте нравится. До новых встреч. Пока.